может такой, например, да, если он лающий, такой отпугивающий кашель, это говорит о границах, да, возможно, где-то границы нарушают, да, скорее всего, опять мамины границы, да, хотя границы ребенка, опять же, могут быть там в песочнице подрались, там не поделили лопатку, это тоже границы, да, и, соответственно, может быть кашель. Но взрослый, да, не сказала, для мамы, например, может быть очень часто, когда взрослые живут с родителями, да, на одной территории, там, не знаю, может быть, там свекровь, там, или мама ваша дают какие-то советы, которые вам не очень нравятся, но вы сделать с этим ничего не можете, вы вынуждены продолжать жить на этой же территории и вот постоянно находиться в этом конфликте.